слова, когда-то поразившие меня в самое сердце из мантры Локоса моста. Пусть все существа повсюду будут счастливы и свободны, и пусть мысли, слова и действия моей собственной жизни способствуют счастью, любви и свободе для всех. Я благодарю, что проживаю каждый день, каждую секунду осознанно. Я благодарю любовь, сотворившую Вселенную и себя, за то, что все, что я проявляю в состоянии любви каждую секунду. И поэтому я живу в мире, где все люди и существа счастливы. Своим проявлением любви я расширяю себя и пространство для новых видов цветов, садов, лесов, полей. Для красивых и милосердных и любящих людей, для новых видов животных, насекомых, рыб и тех, кого я представляю в своих мечтах или вижу во снах. Я живу в мире, наполненном любовью и светом. Я посылаю любовь всем. Пусть ваша жизнь наполняется любовью и счастьем каждую секунду. Я благодарю вас. Вы смотрите это видео и проявляете вместе со мной любовь и свет в этот мир.